Добрый день! Вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительная печь-камин компании Black Stove, модель Horst 13. Снимаем обзорное видео. Horst 13 – это дровяная отопительная печь-камин для отопления помещений с объемом до 330 метров кубических. Сверху на лицевой стороне печи камина ручка регулировки подачи воздуха системы чистое стекло. Данный регулятор либо полностью, либо частично должен быть открыт, иначе стекло в топочной дверке может коптиться. Снизу под топочной дверкой с левой стороны ручка регулировки подачи воздуха в верхнюю часть топки. По центру ручка регулировки подачи воздуха в зону колосниковой решетки печи камина. На топочной дверке печи камина большая удобная ручка. Ручка находится с левой стороны, петли с правой стороны. Ручка имеет крючок для поджатия и фиксации дверки в закрытом положении. С обратной стороны топочная дверка по периметру имеет негорючий уплотнитель. При открывании топочной дверки появляется доступ к выдвижному зольному ящику. Особенностью печи камина Horst 13 является футировка топки чугунными элементами. Задняя стенка топки футирована чугунными элементами с художественным литьем. Так выглядит один из элементов футировки дна топки печи камина. На дне топки чугунная колосниковая решетка. В верхней части топки перфорированный отбойник пламени. Через отбойник пламени подается воздух в верхнюю часть топки. Ручка регулировки подачи воздуха в верхнюю часть топки, как я уже говорил, находится снизу под топочной дверкой. С левой, с правой и с передней стороны в нижней части топки находятся ограждения, которые препятствуют повреждению термостойких стекол. С внешней стороны топка закрыта конвектором. Горячий воздух из конвектора выходит через решеточки. Конвектор покрашен термостойкой краской цвета графит. Патрубок для подключения дымохода находится сверху. При необходимости патрубок может переставляться на заднюю стенку. При перестановке патрубка на заднюю стенку заглушка переставляется на верхнюю плоскость печи камина. Диаметр подключаемого дымохода 150 мм. На задней стенке также решеточки для выхода нагретого воздуха. Получить более подробную информацию о печи Horst 13, приобрести такую печь-камин, либо заказать ее установку можно на сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании к видео. Спасибо за внимание, до свидания.